Я отлично помню, как в детстве мама ставила горчичники мне и сестре при простуде. Они наверняка и сейчас есть в продаже. А компания «Сибирское здоровье» выпустила в продажу горчичный гель, который можно использовать для растираний вместо обычных горчичников при простуде у детей и взрослых. В состав помимо экстракта горчицы вошли еще пихтовая живица, камфора и эфирные масла герани, ладана и эвкалипта. Гель можно смело использовать для детей от 3 лет и старше. Оставляет умеренное и длительное ощущение тепла на коже без раздражающего действия.